наших амиго бескрайних краях одна только смерть у пустыни в друзьях. О храбром амиго мы поем свою песнь, но вряд ли он долго продержится здесь. Ворон выклюет глаз, ветер высушит волосы, выгрызут ливер и откусят кохоны соя. Здесь, в пустыне Мохаве, в течение миллионов лет звери приспосабливались к суровой природе. А ящерка? Не, не жилец. В черном лесу, под черной горой. Черный. Замри! А? Что? Замри! Я замер! Не двигаюсь. Слейся с местностью. Что? Как это? Слиться с местностью? Сливайся! Что ты говоришь? Поздно. Нет, не поздно. Я сливаюсь. Я сливаюсь. Эй, успокойся. Ты что делаешь? О, боже. Тише, компадре. Не двигайся. Постарайся не бросаться в глаза. Эй, кыш. Ты что делаешь? Сливаюсь. Сливайся подальше. Не отвлекай меня. Здесь места проданы. Я импровизирую. Ищи себе другое укрытие. И здесь неплохо. О, он возвращается. Делай ноги, мохито. Что? Ты же сказал мне замри. Что был раньше, а теперь беги. Адиос, амиго. Я разрешу тебе поцеловать сестру!